أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्लाह ताला के फजल से आज जमात अहमदिया जर्मनी का जलसा सालाना शुरू हो रहा है। Бисмиллахир-рахманир-рахим. दुनिया के अक्सर ममालिक में Хазур говорит, сегодня, по милости Всевышнего Аллаха, начинается Джалса Салана, ежегодное собрание Ахмадийской мусульманской общины Германии. Джалса Салана во всех общинах мира является одним из главных мероприятий. Было такое время, когда для жителей Индии участие в Джалсе Салана представляло собой большую трудность по причине отсутствия денег на проезд, а для некоторых людей это было невозможно. Поэтому обетованный Мессия мир ему дал наставление членам общины в течение года откладывать деньги для участия в Джалсе Салана. Но сегодня мы все видим, что Всевышний Аллах сделал обеспеченными людей, живущих в развитых странах, и большинство из них приезжает на Джалсу на своем транспорте. И нам бывает трудно организовать парковку. Среди вас есть те, чьи деды и прадеды участвовали в Джалсе Салана с большим трудом. И среди них были те, кому по причине нехватки средств было невозможно участвовать в Джалсе. Думали ли вы когда-нибудь о том, чтобы благодарить Аллаха за тот финансовый достаток, который Он вам даровал? И увеличилась ли ваша вера из-за вашего богатства? Достигли ли мы того уровня веры, который был у наших предков? Как я сказал, среди наших предков было много тех, кто хотел приехать к Хазрату обетованному Мессии мир ему, но из-за финансовых препятствий они не смогли этого сделать. Но сейчас наступило такое время, когда многие люди, тратя много денег, участвуют в той джалсе, в которой участвует слуга обетованного Мессии мир ему, то есть халиф времени.
Среди сидящих сейчас передо мной людей много таких людей. И некоторые из людей участвуют в Джалсе Салане, пока не уверовав в обетованного Мессию мир ему, и они участвуют в ней, чтобы узнать истину. И очень хорошо, что послание обетованного Мессии мир ему распространяется в мире. Но вместе с этим потомкам этого поколения почтенных людей необходимо проанализировать себя. До какой степени они поступают согласно повелениям Всевышнего Аллаха. И если имеется упадок в добродеяниях по сравнению с добродеяниями ваших предков, то это должно вызывать у вас беспокойство. Потому что в этом случае мы больше внимания уделяем мирскому и отдаляемся от религии. И потом наступает время, когда человек полностью погружается в мирские дела, и наступает такое время, когда у него не остается никакой связи с Богом, и такие люди в глазах Аллаха находятся в объятиях сатаны. И для таких людей участие в Джалсе Салана становится просто традицией. Каждый из нас должен стремиться узнать о своих недостатках благодаря участию в Джалсе и должен совершить в себе преобразование. Пусть наше участие в Джалсе Салана сделает нас благодарными Богу. Пусть наше богатство сделает нас наследниками милости Всевышнего Аллаха. Мы всегда должны возносить мольбы о том, чтобы наши потомки никогда не вызывали гнев Всевышнего Аллаха. एक वक्त ऐसा आता है जब इंसान दुनिया के धंधों में गर्क होकर खुदा ताला से बिल्कुल ही ताल्लुक़ ख़त्म कर देता है और यूं खुदा ताला की नज़र से गिरकर शैतान की झोली में जा गिरता है। जलसा पर आना सिर्फ एक रस्म बन जाता है फिर ऐसे लोगों का। बस हम में से हर एक को ये कोशिश करनी चाहिए कि जलसे पर शमूलियत हमें हमारी कमज़ोरियों की तरफ निशानदही करते हुए हमारे अंदर इनकलाब लाने वाली हो, हमें खुदा ताला का शुक्रगुजार बनाने वाली हो, हमारी कशाइश हमें अल्लाह ताला के फजलों का वारिस बनाने वाली हो। हम हमेशा ये दुआ और कोशिश करते रहने वाले हों कि हम या हमारी नस्लें कभी खुदा ताला के गज़ब का मोरद न बने। हम अपने बुजुर्गों की ख्वाहिशात और दुआओं का वारिस बनने वाले हों। इसी तरह अल्लाह ताला के फजल से जो जमात को वसअत मिल रही है, Да станем мы наследниками желаний и молитв наших предков. Да раскроет Аллах сердца тех людей, которые участвуют в этой джалсе. Пусть Аллах дарует им возможность достичь цели участия в этой джалсе. В этой джалсе участвуют люди изо всех уголков мира, и Всевышний Аллах распространяет общину по всему миру, и община обетованного Мессии мир ему распространяется и на западе, и на востоке, и на юге, и на севере. Люди участвуют в этой джалсе с той целью, чтобы росла их вера и укреплялась их связь с Богом. Да выполнит Аллах их желание. Хазрат обетованный Мессия мир ему рассказал о цели проведения Джалсы Салана, которая состоит в том, чтобы установить связь с Богом
и потом провести свою жизнь согласно повелениям Всевышнего Аллаха и выполнять свои обязанности по отношению к своим братьям и стремиться к распространению послания Всевышнего Аллаха по всему миру. Все это требует жертвенности. Джалса Салана не является подобной мирским фестивалям и не должна быть способом достижения мирских целей. Участники джалсы должны постоянно поминать Всевышнего Аллаха. Поминание Аллаха необходимо для обретения милости Аллаха и для создания связи с Богом. И всегда надо помнить о том, что мы всегда должны поступать согласно повелениям Всевышнего Аллаха и должны совершать те деяния, совершать которые Он повелел. В связи с поминанием Аллаха я хочу также сообщить вам, что независимо от того, поминаете ли вы Его индивидуально или коллективно, община получает от этого пользу, и человек, поминающий Аллаха, также получает от этого пользу. Одним словом, внимательно слушайте все выступления на джалсе и поминайте Всевышнего Аллаха, когда вы сидите и когда вы двигаетесь. Когда человек поминает Всевышнего Аллаха, то, видя Его, другие люди тоже начинают поминать Всевышнего Аллаха. Поэтому вместо того, чтобы проводить время в пустых разговорах, лучше проводить время в поминании Всевышнего Аллаха. И эта привычка, которую вы обретете в детстве, некоторое время будет продолжаться. А если человек начинает поминать Аллаха с большим вниманием, то эта привычка останется в нем надолго. कुछ अर्से तक तो रहता है और अगर इंसान की तवज्जो रहे तो फिर लंबा अर्सा रहता है। बस ये जलसा सलाना की बरकत में से है कि एक शख्स की दुआएं Одним словом, каждый участник джалсы должен провести эти дни джалсы так, как нас наставлял обетованный Мессия, мир ему. Мы должны укреплять свою связь с Богом. Мы должны наполнить свои сердца любовью к творениям Бога. Мы должны испытывать чувство сострадания к своим братьям. Если у вас есть какая-то вражда с кем-то, то постарайтесь удалить ее. Когда мы установим связь со Всевышним Богом и будем проявлять сочувствие к Его творениям, тогда мы сможем истинным образом передать послание Аллаха. Но чтобы пройти этот путь, нам придется потрудиться. Эта джалса проводится ради того, чтобы мы слушали речи о добродетели и привыкли к поминанию Всевышнего Аллаха, и привыкли к таким деяниям, которые приводят к Богу. ताला के पैगाम को हकीकी रंग में दुनिया को पहुंचाने का हक अदा करने वाले बन सकेंगे। लेकिन इन तमाम रास्तों से गुजरने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। मेहनत शर्त है। ये जलसे इसलिए मुनक़िद किए जाते हैं कि रूहानी माहौल से, नेकी की बातें सुनने से, ज़िक्र इलाही करने से हम में वो आदतें मुस्तकिल पैदा हो जाएं जो हमें अल्लाह ताला की तरफ ले जाने वाली हैं। Обетованный Мессия, мир ему, в одном месте изрекает: «Жизнь в этом мире длится всего несколько дней, и потом наступает смерть. Нашу жизнь всегда сопровождает смерть. Она делает свое дело,
и никто не знает, когда она наступит. Поэтому устремляйтесь к познанию Всевышнего Аллаха. Тот, кто познает Его, тот обретет наслаждение. А мольба того, кто не устремляется к Нему с искренностью и преданностью, не принимается, потому что его сопровождает какая-то часть сомнения. Если вы идете к Нему навстречу, то Он устремляется к вам, но вы должны сами сделать первый шаг. Некоторые люди говорят: мы совершили много добрых деяний, мы совершали намазы, держали пост, раздавали милостыню, проявляли усердие, но мы ничего не обрели. Такие люди всегда испытывают сомнения, и они не верят во владычество Бога, и они не совершали все деяния ради Всевышнего Бога. Если какое-то дело вы сделали ради Всевышнего Бога, то невозможно, чтобы оно оказалось напрасным. Невозможно, чтобы Всевышний Аллах не наградил за него в этой жизни. Одним словом, нам надо поклоняться Всевышнему Аллаху, будучи искренними и выполняя Его повеления. Мы обретем Его милости, угождая Ему. Нам надо стремиться к обретению Его довольства, и мы должны выйти из мрака мира. Милостью Всевышнего Аллаха к нам является то, что Он ниспосылает Своих посланников для нашего исправления. И то, что мы приняли Его посланника этого времени, является нашим счастьем. Он научил нас способам любви к Аллаху и способам любви к религии. Он обратил наше внимание к выполнению своих обязанностей по отношению к людям, и Он также обратил наше внимание к тому, как спасти себя от индивидуальных и коллективных пороков. И Он обратил наше внимание на то, что мы должны исправить состояние своей веры и состояние своих практических деяний. Одним словом, если мы не обращаем свое внимание ко всему этому, то мы не выполняем своих обязанностей. Пророки ниспосылаются для духовного преобразования людей. Всевышний Аллах показал обетованному Мессии мир ему в видении, что Он создал новую землю и новое небо. И потом Он сказал: давайте создадим высокодуховного человека. Создание новой земли и нового неба означает совершать духовное преобразование в своих последователях. И мы видим полное проявление создания нового неба и новой земли в сущности святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он создал новую землю, и Он создал новое небо, и установил на единобожии тех людей, которые были врагами единобожия. Те люди, которые были идолопоклонниками, после Его преобразования пожертвовали своими жизнями ради единобожия. Их духовной пищей стало поклонение Аллаху и поминание Его. Они стали проводить свои дни и ночи в совершении дополнительных намазов. Их женщины также мало спали и проводили свои ночи в поклонении Всевышнему Аллаху. И они использовали различные способы, чтобы сон не мешал их поклонениям. Например, написано, что одна сподвижница привязала к потолку веревку, чтобы держаться за нее, когда она уставала во время совершения молитвы ночью. Сподвижники всегда были готовы пожертвовать своим имуществом ради своих братьев. Но, с другой стороны, в их братьях тоже было совершено преобразование, и они им отвечали: «Спасибо вам за ваше предложение, но укажите нам путь к базару, чтобы мы могли зарабатывать там на жизнь».
уровень их правдивости и честности был очень высоким. Рассказывается, что однажды один сподвижник купил в деревне лошадь за 100 динаров. И когда он хотел продать ее на базаре, другой мусульманин сказал: «Это очень хорошая лошадь. По-моему, она стоит 200 или 300 динаров. И я покупаю у вас ее за эту сумму». Но продавец сказал: «Это очень большая сумма. Я не хочу брать с вас такую большую сумму». В то время как до преобразования, которое произошло в них благодаря святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, эти же самые люди очень сильно любили богатство и для приобретения богатства использовали различные методы обмана. Но затем их уровень правдивости стал таким, что они говорят своим покупателям: «Я не могу взять у вас такую большую сумму, которую вы предлагаете». Их духовный уровень стал таким после духовного преобразования, совершенным святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, также создал в своих сподвижниках уважение к чести женщины. В его обществе не было никакого уважения к женщине, и великим делом, которое он совершил, было то, что он установил в обществе уважение к чести женщины. Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, сравнивая нынешнее общество с его обществом, говорит: «Нынешнее общество громко заявляет, что оно дало права женщинам, но если раньше они избивали и подвергали мучениям женщин и считали, что они имеют на это право, то нынешний мужчина также бьет и подвергает мучениям свою жену в Европе даже сейчас. Передо мной сейчас сидят адвокаты, и им известно, что такие случаи часто рассматриваются в суде. Но отличие нынешнего мужчины от мужчины того времени состоит в том, что в то время мужчина имел право бить свою жену, а нынешний мужчина знает, что он поступает неправильно, но все равно это делает. И при этом он говорит, что нынешней женщине даны все права. То есть изменились слова мужчины, а дела остались теми же. Одним словом, мы видим, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, совершил духовное преобразование человека и общества в каждом аспекте. उनमें भी ऐसा होता है। बाज़ वकील मेरे सामने बैठे होंगे, उनको पता है ऐसे केस आते हैं। लेकिन फ़र्क ये है कि अब ये सब कुछ करने के बावजूद मर्द ये कहता है कि औरत को सताना और पीटना जायज़ नहीं। पहले सताता भी था, पीटता भी था, मारता भी था, हकूक़ को सब करता था, लेकिन जायज़ समझकर। अब ये सब कुछ करता है और साथ नारा लगाता है कि ये जायज़ नहीं। अमल वही है, लेकिन ज़ाहिरी इकरार बदल गए हैं। तो हर मैदान में हमें Хазрат, обетованный Мессия мир ему, сказал, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал людьми тех, кто были хуже животных. И потом он сделал их образованными людьми, и потом сделал их такими людьми, которые имели связь с Богом. Таким образом, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, совершил великие чудеса. И эти люди, которые установили связь с Богом, каждое свое дело совершали
стремясь снискать довольство Аллаха. Это были новая земля и новое небо, которые создал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И Аллах сказал его истинному слуге, то есть обетованному Мессии, мир ему: «Создай новую землю и новое небо». Разве состояние нынешнего общества не стало таким, каким оно было до прихода святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним? Невежество, которое было до прихода святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, снова вернулось в мир. Поэтому Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, ниспослал имама Махди и обетованного Мессию, мир ему. Было такое время, когда ради единобожия мусульмане принесли всяческие жертвы, они распространили ислам, и они совершили духовные преобразования в мире. Но сейчас мусульмане вместо единобожия совершают земные поклоны на могилах и предаются товарищей Богу. Они произносят «Ля илляха илlallah», но это не производит в них никакого изменения. И они не понимают истинного смысла этих слов. Они мусульмане только по названию. Среди них есть те, кто совершает намаз 5 раз в день и свидетельствуют в намазе о единобожии, но при этом они совершают такие деяния, которые являются собой идолопоклонство. И даже очень образованные люди посещают пиров и ведут себя так, словно они поклоняются им. Большинство людей не читает намаз и считает, что если они слушают богословов и верят, что мусульмане Ахмади не являются мусульманами, то они выполняют все обязанности мусульманина. Они знают только слово «джихад», и они используют его таким образом, что люди удаляются от единобожия и ислама. В такое время необходим был приход обетованного Мессии, мир ему, который должен был создать новую землю и новое небо, и должен был совершить духовное преобразование в мире. Хазрат, обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, пишет: один человек был очень известным грабителем, он занимался рэкетом, и потом он принял Ахмадият. А когда люди спросили его о доводах истинности Хазрата обетованного Мессии, мир ему, он сказал: «Я сам являюсь доводом истинности Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Он совершил во мне духовное преобразование. Я был грабителем, а теперь я постоянно занят поклонением Всевышнему Аллаху». Таким образом, обетованный Мессия, мир ему, в нынешнюю эпоху тоже создал новую землю и новое небо. И он совершил духовное преобразование в сотнях тысячах людей. Мы часто слышим об образцах, явленных этими людьми, и это увеличивает нашу веру. В этом видении, в котором Аллах сказал ему «Создай новую землю», Аллах обращается не только к нему, но и к его общине. Сейчас нам надо посмотреть, каким образом мы участвуем в этом деле, в создании новой земли и нового неба. Обрели ли мы такой уровень, который обрели сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним? И стремимся ли мы обрести эти уровни или нет? Совершили ли мы в себе такое преобразование, видя которое люди могли бы сказать: «Да, в них произошло преобразование, и они создали новую землю и новое небо».
Если мы хотим создать новую землю и новое небо, подобно обетованному Мессии мир ему, то мы должны совершать преобразование в себе. Мы должны создать связь с Богом и должны поступать согласно повелениям Всевышнего Аллаха. Мы должны соблюдать права людей. Мы не должны быть теми, кто уверовал только на словах, а должны быть теми, кто уверовал и поступает согласно своей вере. Как я уже сказал, люди должны свидетельствовать о нас, что в нас произошло преобразование. हम हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं क्या हमारे नफ्सों में इतना तगय्युर और तब्दीली पैदा हो गए हैं कि लोग कह उठें कि ये तो बिल्कुल बदल गए हैं इन्होंने नया आसमान और नई ज़मीन बना डाली है बस हमने अगर इस बात की दलील देनी है हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने किस तरह नई ज़मीनें और नया आसमान बनाया. Обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в одном месте прекрасно раскрыл эту тему. Он говорит, знамения Всевышнего Аллаха бывают двух видов. Первые из них – это те, которые выполняет сам Всевышний Аллах, а вторые – это те, для выполнения которых нам тоже надо приложить усилия. Многие знания являются такими, что их понимает только посланник. Поэтому посланник был необходим. У мусульман были знания, но они не смогли понять их суть. И обетованный Мессия мир ему, придя, разъяснил их суть. Обетованный Мессия мир ему сказал, что наставники, которые имеют сотни тысяч последователей, стоят на истине. Да, их последователи после их смерти изменили их учение, и их религия сейчас пребывает не в своем подлинном виде. Например, Будда, Заратуштра, Кришна, все они были посланниками Аллаха и стояли на истине. Многие богословы не говорили плохих слов об этих почтенных людях, но они сомневались, от Бога они или нет. Состояние деяний таких людей, которые подчиняются учениям своих посланников, лучше состояние деяний тех, кто не подчиняется им. Если все будут подчиняться учениям своих посланников, то в мире воцарится мир. Но те учения, которые приводят к плохим результатам, являются плохими учениями. Учения всех предыдущих посланников были направлены против сатаны. Если бы их учение было бы сатаническим, то никто не подчинился бы им. И эту мудрость смог объяснить только Хазрат Обетованный Мессия мир ему. До него никто не смог понять ее. Противники Обетованного Мессии мир ему тоже верят, что все религии основаны на истине. И образованные мусульмане сейчас говорят последователям других религий: посмотрите, какая прекрасная наша религия. Она признает, что ваши посланники от Бога. बुरा नहीं अगर कहते थे तो मुश्तबे जरूर थे तसल्ली बहरहाल नहीं थी कि पता नहीं असल हकीकत क्या है लेकिन बहरहाल जो लोग अपने पेशवाओं की सही तालीम को मानते हैं दूसरों की निस्बत उनकी हालत बेहतर है अगर उनकी तालीम पर अमल किया जाए तो दुनिया बड़ी पुरअमन हो सकती है और एक
नुमाया तब्दीली यहाँ नजर आ सकती है, लेकिन इसके बरक्स जिस तालीम से अगर बुरे नताइज निकल रहे हों तो बुरी होती है। इन तमाम पहले अंबिया की तालीम शैतान के खिलाफ थी, और अगर शैतान की तालीम होती तो कोई उनकी पैरवी ना करता। यह हज़रत मसीह ने फरमाया। ये एक नुक्ता कुरान करीम में मौजूद था, लेकिन किसी को इसका इल्म ना हो सका या इस तरह वजाहत नहीं कर सका। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने यह बयान फरमाया। आज इसके बावजूद कि मुसलमान हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के दावे के खिलाफ हैं, लेकिन यही कहते हैं और इस बात को मानते हैं कि तमाम मज़ाहब की बुनियाद सदाकत पर है। मुसलमानों का एक बड़ा तालीम याफ्ता तबका जो है दूसरे मज़हब वालों को कहता है कि देखो, мусульмане верят, что Иисус, мир ему, вознесен на небо в своем физическом теле. Но образованные люди и богословы в Пакистане уже перестали верить в это. Некоторые из них начали ясно говорить: никто не вознесен на небо и никто не спустится. Одним словом, это является доказательством того, что обетованный Мессия мир ему создал новую землю и новое небо. Эти знамения Всевышний Аллах исполнил сам. Второй вид знамений относится к деяниям, и мы должны сделать их явью посредством своих деяний. Итак, мы сможем создать новую землю и новое небо. Принимая его, мы создали новое небо и улучшили свою веру. И чтобы создать новую землю, нам самим придется проявлять усердие. Небо не может быть полезным, пока земля не стала плодотворной. Поэтому святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Сердце верующего подобно почве». Поэтому не только в вашем сердце должно быть хорошее верование, но и ваши практические дела тоже должны быть хорошими. Всевышний Аллах оказал нам свою милость тем, что мы уверовали в Хазрата обетованного Мессии мир ему. Всевышний Аллах желает, чтобы посредством обетованного Мессии мир ему наши деяния стали добродетельными, и Он желает улучшить почву нашего сердца. Обетованный Мессия мир ему даровал нам способ, а то, как мы будем его использовать, зависит от нас. Как я сказал, если мы выполняем свои обязанности по отношению к Аллаху и свои обязанности по отношению к людям должным образом, то мы помогаем обетованному Мессии мир ему в создании новой земли и нового неба. Поэтому нам необходимо проанализировать себя. Сейчас я расскажу о некоторых вещах, о которых поведал Хазрат обетованный Мессия мир ему. Он изрекает: основным для вас должно быть то, чтобы каждое повеление священного Корана совершало в вас духовное преобразование. Таким образом, у нас будет создана новая земля и новое небо. И таким образом мы сможем принести пользу другим. В другом месте Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: состояние людей стало таким, что они прилагают большие усилия для совершения мирских дел, но проявляют пренебрежение к мольбе. Они настолько ценят свои действия, что принимают их за Бога. И они насмехаются над мольбами и считают их бесполезными. Это является губительным ядом, распространяющимся в мире. Но Всевышний Аллах желает устранить этот яд, поэтому Он установил это движение, чтобы люди познали Всевышнего Аллаха и узнали суть и действенность мольбы.
Одним словом, каждый мусульманин Ахмади должен помнить об этом наставлении. И надо увеличивать свою связь с Богом, Далее Хазрат Абидаван Мессия мир ему изрекает: эта эпоха является эпохой духовной борьбы. Сатана со всем своим вооружением и своей хитростью напал на крепость ислама, и он желает нанести поражение исламу. Но Всевышний Аллах установил это движение, чтобы в этой последней битве нанести поражение сатане навсегда. और वो चाहता है कि इस्लाम को शिकस्त दे, मगर खुदा ताला ने इस वक्त शैतान की आखिरी जंग में उसको हमेशा के लिए शिकस्त देने के लिए इस सिलसिले को कायम किया है। बस इस रूहानी लड़ाई के लिए каждый мусульманин Ахмади должен участвовать в этой духовной битве, и это не произойдет до тех пор, пока мы не создадим новую землю и новое небо. Обетованный Мессия мир ему сказал: это движение было начато для нанесения поражения сатане. Это возлагает обязанности на каждого мусульманина Ахмади. Каждый мусульманин Ахмади должен развивать свою духовность и должен противостоять сатане. Далее Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: надо помнить, что у Всевышнего Аллаха есть два повеления. Первое – не предавайте Ему сотоварищей ни в Его сущности, ни в Его качествах, ни в поклонениях Ему. И второе – проявляйте сочувствие к людям. Проявление сочувствия не означает проявление сочувствия только к своим родственникам и братьям. Проявляйте сочувствие к каждому человеку, который является сыном Адама, и не думайте о том, христианин он или индус. Я говорю вам правду. Всевышний Аллах взял справедливость в свои руки, и Он не желает, чтобы вы сами вершили закон. Чем более смиренными и мягкими вы будете, тем больше это будет радовать Бога. Оставьте решение относительно своих врагов Аллаху. Пусть Всевышний Аллах сделает нас теми, кто выполняет все свои обязанности, и мы стали по деяниям и по вере такими, какими желал нас видеть Хазрат Обетованный Мессия мир ему. Пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы мы создали новую землю и новое небо, и чтобы мы стали такими людьми, которые помогают обетованному Мессии мир ему в создании новой земли и нового неба. Пусть Всевышний Аллах сделает эту джалсу благословенной в каждом аспекте для каждого человека. Пусть каждый участник джалсы впитывает в себя милости Всевышнего Аллаха. Внимательно слушайте все выступления на джалсе и стремитесь поступать в соответствии с тем, чему вас наставляет. Будут произнесены хорошие доклады, слушайте их внимательно. Пусть Всевышний Аллах дарует нам возможность сделать все это. Алхамдулиллах, нахмадуху ва настаинуху ва настагфируху, ва ну'мину бихи ва натаваккалу алейхи. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. नमाज के लिए वहीं जाना है?